Привет, друзья, вам из Бельгии. Сейчас у нас как раз брифинг с Артемой, не успеваю записать. Но очень хочу поблагодарить Алексея Шишко. Хочу поблагодарить Артему Нестеренко за то, что они сделали свою программу, его осуществили. Уже он идет к концу. Их реально, ребята, я хочу сказать так, что в Инстаграме я не верил, что можно получить себе каких-то клиентов, собирать себе аудиторию. Но Алексей доказал, что все-таки есть основные три вещи, чтобы Инстаграм работал. И в принципе в бизнесе, чтобы клиенты к вам попадали, нужно три основные вещи. Это, во-первых, инструмент, с которым ты будешь работать в этой ситуации, был Инстаграм. Второе, это ценность, которую вы даете человеку, потому что он должен быть. Если нет ценности, то вы можете постить, писать о чем хотите, но за вами следить не будет. И третье, результат. То есть, если ты пишешь много, и у тебя много аудитории, но нету результата, нету какой-то обратной связи вам, то это, думаю, просто потеря времени. И когда я только начал, я буквально, наверное, 2 месяца как начал активно работать с Инстаграмом и могу поделиться последними. Вчера как раз делал статистику. То есть за 6 дней я запустил 3 поста, которые показали больше аудитории, которые я запустил рекламу. Я за это время получил 400 переходов. С них 160 подписчиков, и для начала это, думаю, очень круто, да, потому что когда понимаешь, что Инстаграм может работать за тебя, то есть тебе не надо постить каждый день, выкладывать какой-то контент, который отнимает очень много времени, сейчас мне реально освободило, я могу выкладывать не так много постов, но используя инструменты, которыми поделился, и стратегией, который поделился Алексей, сегодня результат меня радует. Так что спасибо тебе, Алексей. Спасибо, Артем, что нашел такого человека, который нам показал самые лучшие фишки, которые знает он. Поделился инструментами, которыми все-таки надо пользоваться и не бояться. И получить хорошие результаты. Все, ребята, привет вам большой из Бельгии. Внедряйте Инстаграм. Получайте, разбирайтесь, как он работает, и вы получите очень хорошие результаты, потому что это реально работает. Спасибо еще раз. Пока, до встречи на других эфирах. Пока-пока.